Друзья, всем привет! Я рад вас приветствовать на канале Арчера. И сегодня мы с вами проговорим новое обновление, которое совсем недавно появилось у нас в игре. Я уверен, что вы все уже скачали его, немножко посмотрели, поиграли, но я думаю, что стоит все-таки записать ролик про самое основное, то, что ввели. Итак, ребят, первоначально, о чем я хотел поговорить, это то, что нам ввели две новые главы. Это глава под номером 46, «Лабиринт бездны». Здесь у нас 40 этажей. В принципе, достаточно интересно сделано, надо будет тестировать и проходить. А также глава под номером 47, «Бамбуковый лес зимой». То есть, на самом деле, я бы сказал, что это прикольно. Разработчики всегда нам вводят новые главы. В этот раз прям две новые главы. Это меня действительно удивило. И я в скором времени начну проходить эти главы, потому что был у меня такой ступор по прохождению, были более насыщенные вопросы, я и ими больше занимался. Но теперь буду главы проходить. Если кто-то прошел, обязательно пишите, рассказывайте, какие они. Также на ферме у нас появился пятый слот, куда мы можем вставлять новых боссов или мобов, которые нам будут давать усиление. Как вы видите на своих экранах, я поставил в пятый слот медузу, также у меня присутствует огненный демон, ведьма и червь. Ну и поставил еще пчелу, она у меня достаточно хорошо прокачана и она дает защиту от урона. Я использую именно таких боссов и мобов, и возможно я немножечко преображу свою ферму, когда прокачаю то, что у меня все есть. Вы ставьте обязательно тоже, будете получать дополнительные бонусы и будете проще проходить это все дело. Это все открывается, ребята, у вас с 6 уровня храбрости и стоит 2500 кристаллов. Ну а теперь давайте немножко про храбрость поговорим. Разработчики теперь нам дают возможность покупать звезды храбрости за кристаллы. Если вы играете достаточно хорошо в PvP режим и можете выигрывать 9 или 10 игр в него, то, соответственно, вы можете приобретать храбрость звезды. Таким образом, вы быстрее будете качать свой общий уровень храбрых, и это действительно очень-очень круто, потому что начиная плюс-минус, по-моему, если я не ошибаюсь, с 9 уровня у вас идут самые крутые бонусы. Да, вот вы можете посмотреть, плюс 3% атаки. Ну и, соответственно, все дальше и дальше будут тоже очень крутые бонусы. Шанс крит урона, скорость атаки. Это действительно очень будет сильно влиять на вашу игру. Так что, если вы хорошо играете в PvP режим, обязательно приобретайте очки храбрых и прокачивайте ее. Ну и, наверное, самое сейчас интересное будет, это, ребят, реликвии. Вот какие реликвии у меня собраны, всего-навсего 5 штук. Всего реликвий у нас 57, и самые крутые, конечно же, это реликвии легендарные. Эти реликвии вы можете получить, ребят, только открывая сундуки, которые стоят по 400 гемов за один сундук. Ну а если вы покупаете сразу 10 сундуков, стоимость их будет 3500 кристаллов. Я обязательно буду открывать сундуки и буду показывать, что там падает, ребят. Но давайте поговорим немножко о другом. У нас есть 3 редкости. Это обычные, можно так сказать, редкие реликвии, есть фиолетовые реликвии или эпические, а также легендарные. Вот легендарные только с сундуков можно получить, а редкие и эпические можно получать с глав. Падают они достаточно редко и мало. Ну, я скажу так, что мы заметили с ребятами, что есть какой-то лимит. То есть, либо вы ходите 10 глав, и вам в 10 главах могут выпадать реликвии, либо вы ходите, ребят, там, условно, в главы, выбиваете 50 реликвий, и они вам больше не падают. Это такой лимит в день. Я немножечко уже их прокачал, вот вы можете посмотреть. И тоже обязательно качайте, это колоссально бустит атаку. Есть уже у меня примеры ребят, которые прикупили себе сундуков с реликвиями и очень сильно прокачали свои статистические показатели. Я вам обязательно про это расскажу. Следующее обновление касается самоцветов. Теперь разработчики нам добавили еще и 48 уровень самоцветов. Это просто космическая цифра, но бонусы дают, ребят, здесь колоссальные. Вот вы можете посмотреть, 6% атаки. Вы только вдумайтесь в кольце. 6% атаки, на секундочку, при моей атаке, это будет заключаться около 3000 атаки сразу. Конечно, бусты колоссальные, но я вас понимаю, я себя понимаю. Добиться этого будет очень и очень сложно, но мы будем стараться. Конечно, разработчики с этим перегнули, мне кажется. Также они каждому самоцвету улучшили статистические показатели. Вы можете сравнить с показателями, которые были раньше и которые сейчас, и они все-таки немножечко
изменились. Они немножко улучшились и стали жестче. Давайте двигаться дальше. И сейчас у нас в игре присутствует 700 уровней экспедиции. Это 700 этаж. Он присутствует у вас как в обычной, так и в героическом режиме. Проходите обязательно. Причем здесь награды в обычном режиме вам могут падать самоцветы, а в героической экспедиции вы сможете также получать осколки героев и яйца боссов или мобов для дальнейшей прокачки своей фермы. Следующая хорошая новость будет касаться близкой опасности. Вы видите, как игроку выпало 635 тысяч золота за прохождение. И я вам скажу, что такое количество золота вам может выпасть без жадности. Разработчики увеличили лимит дропа золота. К сожалению, они не увеличили лимит дропа экспы для поднятия своего уровня, но золота стало больше. Теперь вы можете представить, что если вы будете покупать 2 дополнительные попытки, вы сможете выносить около 2 миллионов золота. Я бы сказал, что это очень круто. Лимит, ребят, 750 тысяч золота за один проход. Помните это и больше не получайте золото. Следующее обновление касается глиф-системы. Теперь у нас в игре появился еще и глиф древне-легендарный. Я вообще просто в шоке, потому что я еще не собрал даже легендарные глифы все, чтобы получить свои бонусы, да, в атаке и в хп. Я не знаю, как вы будете с этим справляться, но древне-легендарный глиф получить. У меня такое предположение, что такой глиф будет давать где-то около 1500 атаки. Это космическая цифра, и теперь нас разработчики еще больше заставляют фармить шмот, чтобы мы получали свои глифы. Двигаемся дальше, ребят. Теперь в игре у нас появляется 2 новых скина. Это первый скин на Офелию. Его можно получить сейчас в ивенте, который идет к Рождеству. Если вы хотите его получить, вам просто-напросто надо тратить коины, за которые вы сможете потом получить этот скин. Скин достаточно интересный, выглядит круто, разработчикам не отнять то, что они прорисовывают, прикольный скин. А также следующий скин, который у нас появляется новый в игре, это скин на Элейну. Стоит он 165 золотых билетов, конечно, космическая цифра, но, ребят, если вы богаты на билеты, то обязательно тоже приобретайте. Иметь полное количество скинов в своей коллекции, это действительно очень и очень круто. Я бы сказал, что выглядит он плюс-минус так себе. Ну что ж, друзья, это в принципе все, что я хотел вам сказать по этому обновлению. Хотел еще дополнить то, что реликвии, конечно, очень сильно бустят, их собирать очень долго. Я не ожидал, что разработчики именно такое нововведение сделают для нас. Я думал, что они все-таки поднимут просто общий уровень нашего героя и таланты, и оружие, там, и эквипмент весь до 150 или 200 уровня. Но есть как есть. Ребятки, большая просьба к вам. Поставьте лайк этому видео, подпишитесь на канал, если вы этого еще не сделали. Это очень сильно помогает каналу в развитии. Ну и напоминаю вам, если кто-то хочет поддержать канал донатами, тоже можете это делать, либо оформляя спонсорство, либо донатить по всем ссылочкам. Всем спасибо и до скорых встреч. Пока-пока.